Ну что, дорогие куколки, мне пришла посылка. Сейчас я открою и вам покажу. Значит, девочки, вот так вот называется Байер, через яку я заказываю дуже давно все. У нее самая минимальная ну, накрутка ця Байерска, поняли? Так что, если вам будет интересно, вот это ее инстаграм, вот, и можете у нее замовлять. Я у нее уже несколько лет замовляю. У нас там в Инстаграме ссылки, в общем, все такое. Значит, первый лот, девочки, это платье цвет бургунди. Оно длинное, так понимаю, в пол. Размер М. Четко коштувало воно 26 евро. Не, ну, девочки, это брехня, я его взяла... А, подожди, я его за гривену 800 взяла, чи 900. Ну, короче, меньше, Че не, чи так я и взяла его. А может так и взяла, девочки. Такие, бачите? Мне кажется, что оно будет дуже-дуже длинное на меня. Прям дуже, думаю, будет длинное. Что это девочки в полный рост получается. Ладно. И второй. Я ее смотрела еще на распродаже. Она такая типа потерта кожа, бачите? Такая вот юбочка симпатичная. Размер М стоила на 40 евро. Но она не 40 евро. Тысячу. Тысячу она, Тысячу с чем-то. Ну, кор... ну, это что-то по скидкам. Она у нас тут была за... по скидке. Размера не было. Я ее меряла. Я показывала ее. В Заре. Ну, такая, видите, типа потертая или что с какими-то этими и такое платьице. Ну, конечно же, ради вас я сейчас примерю, чтобы вы, так сказать, имели представление, что я пона заказывала. Я сама не понимаю, что, что это за. Я думала ну, ноточке короче. Это вообще, девочки, а что это? Я буду делать? Я же ноги заплетутся, убьюся. Ну, интересный цвет такой красивый, слива, что ли? Ну что это такое? Вот, ну и юбка. Я, конечно, не знаю, Лиза, моя сраковная чине, но надеюсь, что Лиза такая она. В общем, померяем сейчас, будем иметь представление, что что это. Тут заденется и разрез, и то, бачите что тут. Ну, сами видите. Я могу сесть и разрез дойдет до до верха. В общем, такая. Ну сейчас померяем. В общем, девочки, на лице трохи, сейчас я вас ниже не пущу, чтобы вы побачили. Надо будет расчесаться от Вот у Вон, Такая юбочка. Ой, кофта не нашла эту футболку, взяла. В общем, ну она хорошо села, м -ка. трошки даже свободно. Но все-таки я еще девочки, я еще в прошлом с -ка. Между с -ка и м -ка. Я оттягивала лоферы. Вот. Ну, условно, допустим, так. Да? Взять сумочку сейчас. Конечно же, понятно. Конечно же. Ну, о чем речь? Какая? Сейчас Никаких оригиналов, только пальм. не подходит, потому что тут серебро, золото. Тут ну, что вы скажете? Может быть, Вверх має бути и трошки другий, Ну, Саната футболка согласна. Вверх, может не соответствует. Но, в целом, вот эта ее потертость, она, она не сильно добавляет. Потому что я бы не хотела, что классическое. Сюда может быть рубашку. Там выше скажет. М -м? Девки что скажете? Как Ну, она пишет, но она, она такая приятная на ощупь. Единственное, что она тоже так заскакивает за, за, за тут. Поняла? Вот. Сумку вперла, боже, господи. Мабло, мабло. Девочки, размер М свободненько, из-за этого подскакивая на бедрах, как бы не совсем, ну, чуть-чуть свободно на бедрах. Вот вот. Следующий вот мерю для вас. Девочки, вот, пожалуйста. Ну, ну не знаю, девки. Во-первых, трохи свободно. Эмка на меня все-таки великая. Хоть у меня срака, дай боже, большая. Большая, когда меня на меня платится. Что вы скажете? Подождите, я вас еще не еще опущу. Уже срачу, уже пораскидала. Так. А если вот так? Что? Что? Ну, я его брала не под колготы черные, я его брала, в принципе, на весну-лето. Потому что я еще думала, какой-то пиджачок можно на него накинуть. Какие-то это Я думаю, что есть какие-то другие. Ну вот что Ну что это за мамон вот это торчи, девки? Ну тут по фигуре неплохо, правда? Ну трошки циклотки. Перед Ну так в принципе по фигуре неплохо, правда? Что вы скажете? Быстро говорите. Сейчас я попробую пиджак. Подожди, держи, сухо, а У меня же есть пиджак, девочки. Уже цей шкаф, вернее, отсутствие. Не-не-не, это я уже вижу, он по цвету не подходит. Но если какой-то другой пиджачок, в принципе, такое типа пола, да? Ну, колер, да. Колер. Не. Маша, не позорся. Не позорся, потому что некоторые люди тебя могут засмеять первопроходцы моды. Э, девочки, ну, я жду ваших. Ну, смотрите, сумочка лоферы, да, условно. Можно кедики. Сумочку через плечо кедики. Кепочка. Это такой вариант. Универсальный. зашел что мне понравилось. И у нас было по скидке. По хорошей цепь платье было по хорошей скидке. Что это? Может, даже хорошо, девочки, что она не в облипон, потому что тут и так хватает, посмотрите, жиры, жиры, масли. А я же хотела макофа попить. И настолько богато, что позволить себе два макофе в день. Девочки, в зеркало. Да? Ну, такое, девочки. Неплохо. Ну, посмотрите, срака не велика, даже. Не Велика срака, нет? Ну, вот так, как вы бы смотрели со стороны с улицы. сказал, Не, нормально, да? Длина да, длинноватое. Ну, в этом, наверное, его превосходство. Что оно так выдлинное. У меня так было короткое с моей сракой. Казалось бы, что мне ноги обрубают. А так оно, типа, как ножки удлиняет. Ну, это моя думка, я не знаю. Идеально в любом наряде цвет. Цвет, конечно, цвет обалденный. Я жду э, вашего, так сказать, вердикта, дорогие ну, как по мне, то очень даже ничего. Ну, а вы уже напишите свое мнение. Потому что за такие гроши, девочки, это, конечно, не Андритон, но, тем не менее, в масс-маркет тоже мы ну, очень уважаем. И... Мы с... Ну, а тут вроде же ничего. Вот, начиная отсюда, девочки, все. Тут диастаз, тут целлюлит от гормонов, что хочешь. Если так быстро идти, то не видно, что у меня вот тут везде складки. Правда? Почти спроси моего супруга. Дима, а как тебе мое платье? Что? Не, ну ничего, что оно длинное. Нет, а нет, вот нет. эти складки. У угу. угу. гусеницы, Дим. Не, не ну серьезно, как тебе такое? Ну как тебе? Классно? и подобается? Не, ну я серьезно потом. Мне нравится. Угу. Покажу, да. А так вообще супер. Понятно. Я за сраку свою переживаю, что она толста. А Дима каже, что все хорошо, все отлично. Диме все нравится, девочки. Ой, надо пойти на кофе хоть выпить. Бахнем на кофе, что ли? А то, что я вот это вот тоже уже... Не, да неплохой. платится шикарно. Ну, так хорошо. Ну, приятно сидеть, знаете, мне и подобается в принципе. Так, ладно, идем пить мой кофе. Девочки, ну завершение этого вечера вы сами понимаете. Ну, кто я такая, да, чтобы не позволить себе сегодня праздничный, так сказать, десерт. Это печенье, Димаш взял Мария, но ну, я то такая, оно а ну, сроки годности. Сейчас буду А я его прервала. Я сейчас покажу, как надо девочкам вообще, чтобы они знали, как настоящие девочки Едят вкусняшки. Бера это два печи. Девочки, показываю первый и последний раз, пожалуйста. Чтобы потом это не было. Здесь, як заработала, як то я все. Сейчас побачишь. Ты тоже учись. Шо? Куда ну вот? Наверх. Щось я себе намажу, ти не переживай, синок. За мамочку не волнуйся. Мамочка себе в обіду не дасть. Беремо велику ложечку. Велика всегда ага. удобнее. Ага. Хоч не хочеш, велика ложечка завжди удобніше. делать такі мені пес. Чуть-чуть. Ага. Тоже вже не перегибається. От таке, значить, делаємо такой сендвичик. Ага. Тобі дві? І, да, угу. І дай кіложку. Нет, я тобі сама. На. Я тебе наложила, размазы. Не-не-не, мне. Не. Давай, У тебя вот его уже воссоцюй. Уже Девочки, это И... такой топ. Давай, ложку. И съедай. Не, подожди. Что ты робишь? Не надо. Ты будешь? Угу. На. Ты садись над столом, ребята. Что-то с чем-то. Макофе. Можем себе позволить и два раза в день пить макофе. Просто обедение. Макофе с масличка, с нутелкой. Худая девочки. Последний не продержалась, в 12 ничего лишнего не ела. Потом, ну, как видите. Диета за диетой. М -м. Обедение. А Нагадую, что у меня есть телеграм-канал. Посилання Можуть. в коментарях закріплене. Я вам дала запити нутеллу. Подключайтесь. И давайте уже общаться. Объединение. Так по-скромному? Экбэдмича. Обиденье, Объединение. Добренькие вообще. Вова, что ты робишь? Вовочка, очень добрая. особенно с маслом. Здесь тут вывозим нутеллу. Вот такое сделаем. Дай, дай, мы что, выкидать? Придумала, кстати, девочки, сопли текут. У меня так сопли идут. А что это аллергия? Чи же тут Дим, красный. Аж, ну, я не знаю, слезы. Чи это на что аллергия? насморк? Аж в носе. На мышу. Угу. на мышу. Ну, и сразу в секунде слезы на глазах. На масло или... Не на масло Не, на масло нет. <свист> не, на масло не могу. похоже на маков не, не знаю. В общем, преднутость мицей. Телеграммчик. Трошки там сплетничаем. Ну, чуть-чуть. Ну, а кто не сплетничает? О, скажите, что вы не сплетничаете. О, мы не осуждаем, мы просто обсуждаем. Такие все цветки, прям страшные. Так что, ребята, доеднайтесь и будем с вами общаться на протяжении дня. Я уже жду вечера такого, як кити в ванну, сделать скраб для салтандеса, и мне мені демондары. И намазаться потом ужас мином. Кремчиком. Хороки, я уже предвкушаю, предвкушаю. Ну що, я ж, я ж обожаю. Правильно написала Оксаночка, по моєму в коментарях, що якщо жінка не хоче мазатися кремушки, її не цікавлять баночки, скляночки, якщо вона раз в місяць не хоче одягати плаття, їй треба йти і перевіряти рівень естрогенів. Якщо що, їх приймати. Це факт, ребята, це факт. Жінка в цьому проявляється. Баночки, ну ви не розумієте, дівчинки. А що, не, не прийняти ці баночки, я вже все. Я колись мечтала. Коли денег не было. Там якась одна пудрочка, я по продавалася продавалась на площади на вокзалі, і вона така, знаєте, пудра, прям як тоналка. ну така, ужасно жовте лицо ну, мені казалось, що це так. Я так берегла. У нас так, така синя була довга, з таким зеркальцем, все не було Включиш? Включиш? Ого, а, все, включаю. Все, ребятки. Пишите свою думку с приводу врачей. Интересно послушать. Ну и... И что? Ставьте лайки, что? Смотрите видео. Подписывайтесь. Пока-пока.